После нормально прошедшей вирусной инфекции ребенок может кашлять до 8 недель. И это не требует какого-то специального лечения, если при этом вы обращаетесь к педиатру и видите, что в нижних дыхательных путях каких-либо проблем нет. Это точно не требует ингаляции, это точно не требует назначения антибактериальных препаратов. Это может потребовать только промывания носа, чтобы слизь не стекала, чтобы облегчить состояние ребенка. И это требует очень внимательного отношения к тем препаратам, которые вам назначают в нос в форме спрея в вечернее время. Потому что очень большой ряд препаратов, которые назначены вечером в форме спрея, то есть перед сном в нос, они могут вызывать раздражение задней стенки глотки в ночное время и вызывать ночной кашель.